Слушаю вас. Документы, пожалуйста, ваши. Причина остановки. Для проверки документов в связи с работой области. Какой? Отработка Днепропетровской области. Какой? Сейчас Приказ. Что-то я знаю. Документы ваши. Вам служебное история показать? Да, все по порядку. Мышкино снимаем. Я вы понял. Вы видите? Я понял. Машину вы не знаете. Снимаете? Прочитаем, что там написано. Еще вы отрабатываете сейчас. Пугачмов Дмитро да, Шинавич, да. понятно. Что вы отрабатываете? Отработка Днепропетровская области, я вам говорю. Ого, нам кража. И что конкретно у вас тут? Подозрения какие-то у вас? Что вы конкретно ко мне, к моей машине имеете? Я же вам говорю, вас остановили для проверки документов. Такого, такого нема не в правилах. Не, ничего да, вы не будете этого делать. Это делается на претехосмотре. А машину уже пора знать. Откуда вы? Откуда вы? Оттуда вы. Надо хорошо машину и хозяина знать. Если вы не знаете, да. Капот, откройте, пожалуйста. Ничего мы не будем сверху. открывать. Откройте, пожалуйста. Не, ой, не капот. будем открывать, это не предусмотрено. Я сверю это не предусмотрено, Юрий, это, Юрий предусмотрено Николаевич, да, при... это предусмотрено правилами дорожного движения. Вы должны предоставить для проверки, для сверки номера узлового агрегата, вас на дорожного движения, свое транспортное средство. Откройте, пожалуйста, капот, я номер, номера сверю. Проверяйте. Я не буду, открывайте сами, я выходить не буду. Это не предусмотрено правилами дорожного движения. Я не обязан выходить из машины. Открывайте, смотрите. Открывайте, смотрите, я разрешаю вам. Я вам разрешаю уже открытый капот. Открывайте, смотрите. Вы же не серчате, потому как я часто встречаюсь с неправомерными действиями ваших сотрудников, поэтому я не хочу даже выходить. Подождите, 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 куда вы понесли? Thank <small> you.